Доброго здоровья всем любителям пчелок. Сегодня речь пойдет о тех весенних работах, которые любители не проводят на своих пасеках, а профессионалы не рассказывают и не показывают в силу разных причин. Принято все списывать на клеща, а также на какие-то распространенные заболевания с громкими названиями. Увидели опонашивание, значит назематоз. Семья погибла, значит воротоз. Если семьи развиваются слабо, пчелы неохотно летают за нектаром, приносят мало пыльцы, ведут себя как-то вяло, списывают это на слабость семьи и ослабленность ее клещом. А если семья вовсе погибает, значит клещ ее погубил. И на этом совесть пчеловода спокойна. Но на самом деле необходимо проводить ряд вещей. Кроме того, что быть пчеловодом — это значит быть и зарегистрированным, иметь паспорт пасеки, сдавать пчелы весной на анализ и тому подобные вещи, следить за различной информацией, обновлениями, учиться, обрабатывать пасеку должным образом. Все это входит в обязанности пчеловода. Но, к сожалению, очень много любительских пасек, которые просто завели себе 2, 3, 5, 10 ульев и делают там, что хотят. И кроме того, что эти пасеки сами развиваются неактивно, они еще могут плодить болезни. Что необходимо делать, друзья мои? На сегодняшний день заголовки Ютуба пестрят названиями и различными кадрами о том, как пчеловоды массово чистят донья пчел от подмора. И выпячивается это все как единственная правильная необходимая работа весной. Кроме чистки подмора, обязательно каждый год весной, сразу же практически после облета, массового облета пчел, необходимо проводить дезинфекцию пасеки. Причем не только дезинфекцию улья внутри, рамок, вместе с пчелами даже есть такие препараты, улей снаружи, крыша улья, подставки. Также обратить внимание на место перед ульями, если были какие-то опонашивания или еще моменты, то есть были какие-то проблемы, много подмора лежит перед ульем в том числе. Все это нужно убирать и также тоже дезинфицировать все вокруг пасеки. Кроме того, весь реманент, медогонка, стамеска, перчатки, одежда пчеловода, рамконосы, рамки в сотохранилище, само сотохранилище также необходимо дезинфицировать. Это очень важная составляющая, которая позволяет нам убить патогенную микрофлору вокруг пчелок, вокруг ульев. Если мы этого не делаем, патогены имеют место быть, и мы не помогаем пчелам от них избавиться. Это приводит к тому, что может наступить такой момент, когда патогенных бактерий станет большее количество, чем должно быть. Обычно соотношение 70% положительных бактерий и 30% патогенных бактерий. Если такое соотношение в организме пчелы поддерживается, тогда пчелки развиваются прекрасно. Если другое соотношение, то, соответственно, есть все симптомы, о которых я выше сказал. Когда это соотношение превращается совершенно в обратную сторону, переваливает, тогда пчелы просто гибнут. Болезни, от которых погибают пчелы таким образом, все принято называть энтеробактериозами. Как правило, энтеробактериозы в сильных семьях к сезону, к лету, они стухают, потому что обновляется генерация пчел, появляется новый расплод. При прочих нормальных равных условиях пчелки оздоравливаются. Но из года в год это может повторяться, накапливаться и совершенно иметь какие-то негативные последствия. Особенно если у вас по соседству пчеловод, который не меняет сушь, не обрабатывает пчел от клеща, который в том числе переносит эти все заболевания. А также, конечно же, наши аграрии добавляют нам очень много проблем, потому что обрабатывают поля, и есть такое ужасное средство глифосат, которым они очень и очень часто пользуются для обработки полей. Глифосат не влияет на пчел, они заявляют о том, что в инструкции там написано «безопасен для пчел», но дело в том, что этот препарат как раз-таки убивает положительные бактерии, которые находятся в почве, в земле, а почва — это тоже живой организм. И получается, соотношение меняется как раз-таки в обратную сторону, когда патогенная микрофлора преобладает над нормальными здоровыми бактериями. Кроме дезинфекции, как еще мы обязательно должны помочь пчелкам? К моему сожалению, вставлю сюда эти 5 копеек. Вчера я был в таком довольно немаленьком городе, где-то под 100 тысяч населения. Зашел в крупный пчеловодческий магазин, и я не нашел ни одного препарата для того, чтобы можно было купить его и продезинфицировать пасеку. К сожалению. Почухали, развели руками — нет.
Сегодня я нахожусь по воле случая за 75 километров от своей пасеки в другом крупном городе. Сегодня пройдусь по магазинам, поищу здесь. Если будет, не будет, напишу в комментариях. Так вот, друзья, возвращаясь к нашим необходимым работам, препараты эти найти можно. Они продаются в интернет-магазинах, в которых они легко доступны. Рекламировать какие-то препараты я не буду. Что нужно, что важно знать, что есть дезинфицирующие препараты. Они существуют и разделяются на группы там, от разных болезней. Нужно брать такой, который, в принципе, от всех болезней и безопасен, то есть которым можно также обрабатывать и пчел. То есть вы читаете инструкцию, разводите его по инструкции, берете одну семью, причем можно взять даже самую слабенькую, обрабатываете с пульверизатора путем распрыскивания, сам улей, рамки сверху, и достаете рамки, прошлись по пчелкам. Но это по пчелкам уже проходится в случае, если у вас там, может быть, эта семья опонашивалась, были следы поноса, или есть какие-то другие моменты негативные, там может быть сушь с какой-то стороны заплесневела, плесневелая перга там попалась и так далее. Тогда лучше сделать вот такую профилактику для пчелок. Важное замечание, вот этот ваш пульверизатор, купите его именно для пчел, для пасеки, чтобы вы туда могли только вот такие экологически чистые эко-препараты заливать, а также сироп, ну, для разных там, для приманивания на лощину, может быть, и так далее, либо просто вода. То есть, чтобы это был чистый опрыскиватель, не тот, которым вы в прошлом сезоне травили жука на картошке и так далее, чтобы это было для пасеки. Следующий момент, который нужно учитывать, почему я сказал на одной маленькой семье. Одну маленькую семью обработали и сутки подождали. После того, как посмотрели, что с семьей все в порядке, тогда обрабатываете всю пасеку. Это необходимая мера предостережения, которая пишется в инструкции к любому препарату, ветеринарному препарату для обработки пчелосемей. И вторая, друзья мои, составляющая, которая может помочь пчелкам, и желательно это делать, это как раз-таки насытить их организм пробиотиками. То есть второй тип препаратов, которые имеют пробиотическое действие, как раз содержат вот эти вот положительные бактерии, которые помогут восстановиться пчелиному организму. Есть, конечно, ситуации, когда там совсем не восстанавливается, уже после того, как они обновятся в генерации, тогда пойдет нормальное развитие. Но, в принципе, для профилактики и лечения не самых запущенных случаев эти препараты очень и очень даже действенные. В прошлом видео я обещал, что расскажу, что добавлять в кормушки. Так вот, как раз это я и имел в виду, что весной мы можем сделать 3 полезных вещи для пчел. Продезинфицировать пасеку, дать пчелам стимулирующие подкормки, которые также восстановят их организм с витаминами и микроэлементами. И третий момент – это как раз-таки покормить пчелок пробиотиками. Ну и какими-то препаратами, которые также могут погонять, как говорится, клеща. Это различные настойки. Если вы с весны сделаете эти обработки, то вы получите сильную пасеку в сезоне, и вы увидите, как намного больше пчел будет, и как намного больше они принесут вам меда, и как прекрасно они смогут перезимовать. Потому что вот эти все вещи, они имеют накопительный характер, и ситуация, когда пчелы гибнут на 3-й, 4-й год содержания пасеки, как раз таки и говорит о том, что вы можете первые 3 года посмотреть, что пчелы зимуют, все хорошо, значит, все делаю правильно. А потом бац, и произошла вот такая вот ситуация. Поэтому, друзья, чтобы не было таких моментов горьких, послушайте, пожалуйста, эти слова. И если у вас есть знакомые пчеловоды, скажите им обязательно об этой информации, что дезинфекция пасеки и содержание ее в чистоте – это обязательные вещи. Менять вощину, менять сушь обязательно, так как она тоже накапливает все эти микроорганизмы. Дезинфицировать ее тоже обязательно. Ну и хочу порекомендовать вам посмотреть мое видео «Вода для пчел – это важно», потому что это еще одна составляющая. Там в том видео можете почитать комментарии. Находились, конечно же, люди, которые говорили, что я рассказываю ерунду, и неважно, какую воду пьют пчелы, и они там куда-то летают из ручья или еще откуда-то берут воду. Дело в том, что как раз-таки стоячая вода в стоячих поилках, а также
различные наши немытые емкости и особенно соседство крупнорогатого скота и различных других животных, у которых есть замоченная плоскость, где они ходят в каких-то лужах, где есть их экскременты, моча. Вот это все очень сильно привлекает пчел, потому что там тоже содержатся различные соли, и пчелы, понимая, что им эти элементы нужны, они их берут, но наряду с тем цепляют там очень много различных негативных бактерий. Все это приводит как раз к поражению кишечника пчел. Поэтому очень важно, кроме всего прочего вышесказанного, иметь обязательно чистую проточную поилку для ваших пчелок, индивидуальную на вашей пасеке. Поэтому с первых дней, теплых дней весны обязательно приучайте пчелок к своей поилке. Я желаю здоровья вам и вашим пчелкам. Всем удачи, мира, здоровья. Пока.